Хочу вам еще рассказать такую причину. Когда нажимаешь вот на гудок, он не гудит. Хоть на каком зажигании. Вот при повороте руля иногда вот срабатывает. Эта причина... Вот, видите, вот эта вот шпилька торчит. Если она не задевает вот этого металлического обода, то у вас сигнал не срабатывает. Просто надо вот эту рулевую колонку подвинуть немного ближе к рулю и вот этот вот болт подтянуть, чтобы она никуда не ходила. И все, у вас гудок будет работать.